Уважаемые пассажиры, приветствую Государственный академический симфонический оркестр Республики Башкортостан, который летит на нашем борту в Москву. Чтобы выступить с народным артистом России Денисом Мацуевым. Не все из вас смогут быть на концерте, поэтому прямо сейчас заслуженные артисты Республики Башкортостан Юсуф Мигранов кларнет и Загир Ласынов тромбон исполнят для вас музыку из кинофильма «Небесный тихоход», потому что мы пилот. Встречайте аплодисментами.